Шкода Октавия 2011 года с типичной проблемой скрип стеклоподъемника. Подобный скрип, как правило, проявляется со временем при вымывании смазки в родных роликах или тросиков механизма самого стеклоподъемника. Забыл в начале видео предупредить, что слабонервным или у кого слабо нервы на счет скрипа лучше не смотреть. Ну, сейчас будем разбирать дверь, снимать карту, снимать стеклоподъемник. Ну, по звуку слышно, что это передний левый ролик, расположенный примерно в этом локации. Итак, для того, чтобы снять обшивку, потребуется выкрутить болты торакс, расположенные в этих местах, и использовать пластиковые лопатки для снятия клипс, чтобы защелкнуть саму обшивку. Итак, мы сняли обшивку таким простеньким инструментом. Теперь следующим этапом будет высверливание самого щита крепления стеклоподъемника. Но перед этим нам нужно будет опустить стекло до определенного уровня, чтобы здесь точки совпали. Вытащить фиксаторы стекла, поднять стекло вверх, чтобы можно было полностью вытащить этот щит. Теперь надо подключить и посмотреть, какой точно скрипит. Ну, по-моему, вот это. Да? Точно. Вот это. Ну, вот таким образом смазывается стеклоподъемник белой смазкой литиевой. Все это дело разрабатывается. И видно, что звука, в общем-то, нету. Щит обратно придется приклепывать таким мощным клепальником, потому как клепка идет диаметром 6 мм. Обычный клепальник очень тяжело ее разжимает. Ну, в общем, проделали всю эту процедуру, собрали дверь, заклепали все на родные клепки. Ну и, соответственно, проверка. Вообще подобные процедуры делаются практически на всех Шкодах, что будь то Суперба, Октавии, Фабии. Тишина, все хорошо. Всем удачи.